медведь в берлоге, царь Иван со всех сторон зажат. Бояре к мятежу готовы, царя голыми руками взять возможно. Престол московский для нового царя друга Польши свободным станет. Надо власть из единых царских рук изъять. Богом Господом положено Литве, Польше, Ливонии форпостом барьером Европы стоять. Варвара московского в семью просвещенных народов Запада не допускать. Московиты живых детей едят. Земли русские плодородны, стада тучны. Недра земель богатств полны, сами русские в батраки годятся. Но сильный человек на престоле московском, мечтанием государей Европы смерть. Расколоть единство Руси Ивановой, расколоть новым крестовым походом всех христиан. Христианских государей Илюша, московита Западу служить наставим, русских из Европы в степи азиатской нагоним. Тихо! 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 И отныне засверкает меч справедливый против тех, кто извне посягает на величие державы российской. Не дадим в обиду Русь.